Доброго времени всем добрым людям. У нас ливни, сезон дождей. В принципе, не холодно, но дождь мешает всем работам в саду. Тепла, тепла хочется всем цветам. Пусть был бы дождь, но не проливной. Мокнет дицентра под дождем. Сердечки расколоты стрелами. Лишь хвойные нравятся, радуются дождю. Им нравится. Сосна была и ель. И ель выпускает почечки. Радуется дождику. И вот такие зачатки. Вот такие зачатки шишечек. Вот их как много. И серенький пришел. Серый наш дружок. Не мог, не миленький. Иди в будку, там корм. Вот такой дождь. И вот такая нарядная елочка у нас. Вот такая нарядная елочка. Такой цвет приятный под дождем. Дождь смыл всю пыль. Сумах распустил листья уже. Вот такие листья. Сиренька у нас цветет здесь. Такая сирень. И ветер, сильный ветер. Он как молодые березки клонит ветром. Вот так. Еще одна красавица ель. Какие у нее совсем не колючие, совсем не колючие. Хвоя не колючая, молодая, которая выросла за прошлый год. Когда-то так радовалась дождю в детстве, так радовалась. А сейчас он совсем не нужен мне, такой затяжной дождь. У меня овощи, огурчики и несколько помидоров высажены на землю под открытым небом. Им тепло нужно. А вот так гортензия дает зачатки. Будет цвести белый с зеленоватым оттенком цвет рядом с децентрой. Дождь идет. Небо сплошная серость. Серый, серенький дружок, пойдем покормлю тебя. И расцвел мамин ирис. Я давно его привезла, когда еще мама была жива. Теперь это память о мамочке. Цветут рододендроны. Зацветают другие бутоны. Вода капает с небес, стекает с крыши. Можжевельник, ягоды можжевельника. Ирландцы их добавляют в джин. А у нас
во всяком случае у славян, веточки поджигают и окуривают от нечисти помещения. Красные тюльпаны склонили свои головы в печали, в ожидании солнышка. Им грустно. И тюльпанчики закрыли свои прелестные головки. От дождя прячутся. Лишь желтые тюльпаны не склоняют свои головы. Они ждут солнышка гордо. Распустились ландыши. Они у меня тут как сорняки. Я с ними боролась, а они везде выползают вновь.